Всем привет! Мы съездили уже с утра сегодня до магазина. Купили листы, герметик для камина. Тёма сегодня хочет камин подключить, все подсоединить там. Так, а тут в принципе все у нас. С ОСБ листами все закончено. Тут тоже все обшили. Тут тоже все обшито. Так что второй этаж у нас весь зашит ОСБ. Смотрите, как выглядит со стороны. Все уже такое законченное. Поверх потом ОСБ будет гипсокартон. Насчет потолка мы еще думаем. Либо натяжной делать, либо гипсокартон. Но пока что под вопросом. Так, скорее всего, гипсокартоном будем полностью все обшивать. Потом это шпаклевать, красить. Ну, на стену, наверное, обои. Потом посмотрим. Вот. Такие вот дела. Тут два желебожика такие лежат. Боня, хватит Барсика кусать. Он тебе мешает? Боня. Бум! Врезалась. На, диван заправить. У меня заправить диван нечем, потому что все пледы, я же ими накрывала все вещи. И в итоге у меня все пледы лежат вот тут вот в куче. Я сейчас понесу это все вниз, в стирку. А тут вот у нас пробковое покрытие. Мы его затащили наверх. Немножко внизу осталось. То, что на первый этаж в комнату пойдет. А это для второго этажа. Такое пробковое покрытие у нас будет по всему дому. Потому что оно есть. Смысл нам что-то на пол покупать, если оно есть. Причем как бы хорошее состояние такое. Ну и вообще так-то пробку можно шлифануть и покрасить в любой цвет, какой захочется. Тут мы сегодня присматривались утром. Так-то, в принципе, неплохо, да? Выглядит. Вот. Камин. Каминчик. Может быть, сегодня Тёма подключит. Полезут, наверное, на крышу. Там как раз... Сегодня на улице вообще +3. Представляете? Тепло как. +3. Иди, Сашка. Все тает. Вот Тёма и говорит, что пока все тает, надо на крышу заползти. Как раз весь снег там растаял. Хоть не скользко. А то такая наледь была. А так камин, да, хоть подтапливать. У нас же ведь сверху конвекторов никаких не стоит. У нас 2 конвектора и оба внизу. На среднем стоят, на троечке. И как бы сколько градусов тут? 18. Показывает, что 18, но по ощущению больше 20. Не знаю, правда нет. 18, видите, и тут. Это минимальная, максимальная, то есть стабильно 18 стоит. Может быть, от окна так дует. Из-за этого 18 показывает. Но думаю, где-то около 20. Что у вас за скачки? Что за скачки у собак с кошками? Боня, Барсик уже злится. Делает вид, типа не смотрит на него, да? Сегодня, думаю, поснимаю. Просто, видите, видео вроде и снимать хочется, но у нас интернет, это вообще что-то с чем-то. Но я думаю, не только у нас, у всех. Постоянно отключают, а у нас же только мобильный интернет. И мы, вот, бывает, целыми днями вообще без интернета сидим. Видео, которое вот влоговое, вот, допустим, которое вот как сейчас снимаю, чтобы его загрузить хоть куда-нибудь, хоть на какую-нибудь площадку. Это, не знаю, нужно несколько дней грузить. Я на ночь ставила, у меня почему-то загрузка шла, потом утром просыпаюсь, загрузки вообще нету, отменилось все. И в итоге вот у меня сейчас уже 3 видео накопленных, я даже не знаю, как их грузить. Их бы через Wi-Fi хорошо было бы, можно загрузить, но где Wi-Fi-то взять? Думаю, ну ладно, поснимаю пока так. Цветок этот обрезать хотим, вот это вообще смешно, даже стоит что-то непонятное. Вот, может, подскажете, как лучше его обрезать? Чтобы он нормально уже расти начал. А то вот это что такое? Покороче, да и покороче его сделать. Зачем он такой высокий-то нам нужен? Беговую дорожку еще вчера притащили наверх. Тёма сказал, что здесь же, как получается, вот стена идет. То есть на этом месте можно спокойно бегать, топтаться. Ничего не будет. Потому что вот здесь, вот, допустим, пустота.
Там первый этаж, точнее, комната. А здесь как раз перегородка снизу. То есть опора вот будет. Ну, тут вообще прям прыгаешь, ничего не трясется. Так что можно будет тут бегать, в окошко смотреть. Ладно, хоть с ОСБшкой закончили. Так хорошо. Все, пошла сейчас поставлю стирку. И потом пойду еще мне там на перчики, земельки подсыпать к перчикам. И на улице заодно поснимаю, что там Тёма с Мотей будут делать. Покажу вам, что покупали, ездили. А камин еще, кстати, вот, не знаю, может, слышали уже, я рассказывала. Камин, вот он еще будет поверх потом обшиваться. То есть он не такой вот черный будет стоять. Можно кирпичиками полностью так его обделать до потолка. Можно под покраску сделать. Короче, все что угодно. Камин классный. Вот и еще по поводу отопления. Говорю, у нас внизу 2 конвектора стоят. В принципе, комфортно. Но это сейчас, видите, на улице плюсовая температура. А когда будет холодно, там будет минус 20. Вот можно будет сверху как раз каминчик подтапливать. Дом прям вообще хороший, теплый. И тепло долго очень стоит. Держится у нас. Потому что даже когда в том году свет отключали, у нас где-то, ну, сутки так точно держалось тепло. Бонни вот везде же надо туда, где Барсик. Он кусает ее за жопу, смотрите. Да, везде ведь ей надо залезть туда, где кот. Ревнивая такая вообще до ужаса просто. Готовлю бургеры к чаю. Точнее, чизбургеры, да? У меня котлеты куриные. Я вчера делала котлеты куриные из фарша. Точнее, куриную грудку купила, сделала фарш и котлет. Такие вот плоские. Огурчик нарезала, сырок, соус. Вкусный очень соус, кстати, вот этот. Сейчас все вместе сложу. Салата только нету, листья салата. А, кстати, капуста есть, можно капусту добавить. Или капуста лишняя будет. Наверное, лишняя. А, и еще, кстати, вчера собирали шкаф. Ну, пока что еще не до конца собрали. Который мы привезли, я вам тоже про него рассказывала. Вот, он как бы компактнее ставится. Сюда телевизор. Так, со вспышкой его. Такой вот шкафчик. Но еще не до конца его сделали. Такая вот у нас есть мебель. Только мы не знаем, что с ней делать. Когда вот этот камин разбирали, он был обшит вот такими плитами. Мы их тоже забрали. Одна плита такая 5000 стоит. Так что вот, сейчас будем собирать пазлы. Там и целые есть, вон целые стоят. Сегодня ездили за... Вот за такими плитами. Будут такие и еще те. Чтоб уж точно было. Все хорошо зашито. Да, интересно, что у нас тут получится из этого. Интересненько, говорю, что тут получится у нас. Что получится? Что тогда получится? Этим у тебя придется. Такой вот пазл. Ну, тут придется обрезать его, да? Чтобы, ну, ровные части сделать, чтобы вставить. Потому что именно вот этих кусков... Наверное, мы мелочь вроде выкидывали, самые маленькие. Только крупные брали. Столько вот всяких частей от камина. Один тут, другая там намывается. У вас Зевс под домом намывается. Моля пилит. А Тёма прикручивает.
Опа, на. Что это было? Качок. Скачок какой-то. Скачок было. А, да, это же вот этот прожектор выключается у нас. Не первый раз уже было такое ведь. От стены ты имеешь в виду так же будет, да, стоять? Я сейчас что-то так подумала. А что она будет просто так простаивать? Я сейчас ее всю намою, все полочки. Пыль везде обтеру. Внутри там тоже. И буду там вещи какие-то хранить. Ту же самую даже одежду. То у меня одежда сейчас вообще в тряпочном шкафу лежит. На Озоне заказывала такой тряпочный шкафчик. Вот у меня сейчас там. Она же даже не закрывается ничем. А тут можно закрыть. Все, тогда сейчас тут все намою. Я вам уже тут сверху протерла, и сразу смотрите, какой цвет. Совсем другой вид. Тут только не могу понять, что так криво. А, там крепежа нету одного. Точно. Там крепежа нету, только с этой стороны. Там, походу, тоже непонятно, где оно. Ключики еще. Еще ключики. На ключах все закрывается. Такие тяжелые. Офигеть. Ну, сколько места для хранения. А тут что у нас в этом шкафчике? Упс. Как он открывается-то? Тоже полочка он есть. Такая вот система. Настраивать там надо. Это бам, такой бам. Ладно, все, буду сейчас все намывать тогда здесь. Тут так вообще вон сколько места. Огурчики у меня, кстати, тут стоят. В этой комнате. Ну, стеллажи такие купили. И очень удобно все раскладывать. Но я сюда не суюсь. Я у Тёме сказала, мне выдели под баночки полочку. Здесь пустые стоят уже. А тут еще целые. Такие вот огурчики красивые. Салатик осталось... А, две даже. Я думала, одна. Вот две остались салата. Который салат из огурцов делал. Вообще улетает только так. Очень нравится. По-фински вообще тоже обалденные огурцы. Так что в следующем году... Ну и такие, короче, все буду делать. Они все разные абсолютно. Что салат вот по-фински, вот эти обычные маринованные. Ну, имею в виду по обычному рецепту. С укропчиком, с чесночком. Все вкусные. Вот столько уже пустых банок. Мелкие, вот у меня как раз и в мелких были салаты. Вот посмотрите, сколько уже пустых. В таких вот по-фински делала. То есть маринованные, обычные. Навела наконец-то порядочек. Убрала отсюда вот эти стеллажи, которые здесь два белых стеллажа стояли. Вот сюда их поставила. Тут у нас теперь обувь. И тут еще как бы можно, в принципе, обувь поставить. Пусто почти, видите, ничего нет. Мотор мы унесем в помещение, где бочка. Там места много. Ну, вот как-то так, все компактненько теперь. Там тоже все сложила. Всю одежду теплую. Вся мелкая одежда влезла вот в эти вот ящички. Там футболочки, лосины, там такое, шортики. Все влезло туда. А теплая прям такая туда, в шкаф. Теперь вот эту лестницу вообще надо как-то куда-то отсюда убирать. А то смысл нам, мы все равно наверх не ползаем. Ходим, запинаемся только за нее. Так что вот, пойду посмотрю, что там Тёма с Моти делают. Тоже сколько? Час, наверное, сюда не поднималась, если не больше даже.
О, уже и камин двинули. Ух ты! О, обалдеть! Крыша видна. Обалдеть. Вот это пазлы собрали. Круто. 5 часов. 5 уже? 5 видно. часов собирали. 5 часов собирали? Пятый день. Прикольно. Ну, это на кукурицу стороны. С маком красным. Что, не сломал? Нет. Это была такая. Та была пиленная с той стороны. Сначала там вот на стене такая вот плита, а потом уже вот это. У нас новый день. Мы приехали в Лимано Про, закупаем для камина герметик, вот такие штучки мягкие. Ленту еще нужна, алюминиевую. Кто нас смотрит? Не будем? Дома, ой, включили там. У нас в кладовке такая есть. Мы сейчас заехали на объект, где Тёма потолки натягивал. Там надо сейчас кольцо вставить. Еще какие-то люстры нужно повесить, потому что их не было в наличии. Ждали, когда они придут под заказ. Вот Тёма говорит, сегодня кольцо какое-то вклеют, потому что там мебельщики придут устанавливать мебель. Вот. А люстры они уже будут весить в другой день. Но нужно это сделать до отъезда, потому что мы 6 числа уже улетаем в Казань. Вот, поэтому... А сегодня у нас 3 декабря. Так что, возможно, завтра они пойдут люстры устанавливать. Вот, сейчас они там кольцо приклеют. До кладовки доедем. Там кое-какие вещи надо взять. Мне надо еще баночку найти для шампуня, чтобы с собой шампунь взять. Немножечко налить. Ну, либо там покупать. Посмотрим. Если в кладовку заедем, то я возьму, потому что у меня там есть баночка. Утюг еще в кладовке лежит. Тоже все хочу забрать его. Боня спит на Тёминой куртке. У Тёмы новая куртка, так, светлая. Наконец-то светлая. Мы зашли в магазин, в кино ходили недавно на фильм по-братски. У нас, кстати, в Архангельске снимался фильм. Там нам с Тёмой не очень зашло. Вот. Тёма вообще на середине фильма хотел уйти, говорит, давай уже пошли домой. Я говорю, так давай досмотрим, уж пришли, так что домой-то идти? Ну такое, не очень. Скучноватый. Вот, ладно, не суть. И мы перед фильмом зашли в куртку Тёме померить. Я говорю, давай померишь какую-нибудь светленькую, потому что у него все время все 3 куртки последние, которые он покупал, они все были темно-зеленые. Все примерно однотипные, вот такие до колена. Я говорю, давай хотя бы что-нибудь другое посмотрим. Вот, выбрали светленькую курточку. Очень такая хорошенькая. Только, конечно, пачкаться будет быстро. Но Тёма носит теперь рабочую с собой, чтобы, если что, переодевать. Если там какой-то там стройматериал заносить, еще что-то в магазинах, когда что-то выгружаем, то будет просто переодевать куртку. Ну а так она вроде как в стиральной машине, ее можно стирать там при 30 градусах. Все, что ли? Так быстро? Быстро. Оля, куртка не садится. Ладно, поехали. Приехали мы уже домой. Тут все уже застыло. Клей этот. Клей, кстати, тоже специальный для печей, каминов. До 1300 вроде градусов. Уже все застыл.
Здесь еще, кстати, к этому камину можно вентиляцию подключить. Гофры. И спустить их вниз, чтобы вентиляция... Ой, по всему дому циркулировался теплый воздух. Отсюда всасывает, так я понимаю. А здесь можно вот сюда гофры сюда вставить. Такие вот дела. Все, фанерой обшил. Ай, очень замочился. Ой, ой, ой. О, водичка, что за вода? Ну, отлично, отлично. Когда нам приходить в следующий раз? Вы умеете вам приходить пока А сейчас сюда вот эта вот плита, да, пойдет? терапию на индивидуальный. Слой. Слой за слоем. Мне нужно будет провести именно с Андреем Евгеньевичем. Ну а чё уже терять? Я согласен хоть сегодня. Прекрасно. Чем раньше мы начнем, тем лучше. Боня, что у тебя с мордочкой? А что с ушками? Как я рад, что ты относишься к этому серьезно. Спасибо, Маша. Спасибо. Всем привет. Что за экстренная вечеринка? Хотя, судя по выражению ваших лиц, так себе повод. Катя, присядь, пожалуйста. Нам нужно с тобой очень серьезно говорить. О чем? О том, что ты проститутка. Так. Слушай, давай без выкрутасов. Ты журналист. Такая вот труба сверху будет. Может, хватит? Все знают, да? Огромная. Нет, ты живу большой статьей по поводу московских проституток. Но они, дамочки, не особо разговорчивые, поэтому мне пришлось создать легенду. Мы видели твою колонку на сайте индивидуалок. Я тебе больше скажу, я еще в 7 журналах красуюсь. Я же говорю, легенда. Сверчок называется. Вот эта штучка. Удобно будет. Так-то можно? Дырка в крыше! Сейчас будет огромная дрища. Такая вот. Сейчас будет так вот. Любить себя всегда. Я имею в виду, что приподнять можно. Что мало ли что. Отверстие огромное. Верстия. Верстия огромная. Верстия, верстия. Так, будем что-то сюда прикрутить временно. А вокруг уже утеплителем, да? Что-то прикрутить надо. Дай фанерку. Давай подержу. В последнее время вы меня очень пугаете приступами параноидального шизофренического бреда. К черту коньяк! Вас видели? 15. Барсик. А ты зачем когти об стены точишь? Бонька. Только там мутишь. Короче, все. Там сейчас закончили. Сейчас они на крышу полезут. Да, Боня, хватит-то уже. Все, он уже с тобой не играет. А то скакали по комнате вдвоем. Мусор только разносят. Там так пыльно, они скачут. Пыль поднимают.
Колбаса деловая. Рыжики. Пошли. Давай спускайся. Спускайся. Боня, вниз иди. О, сбежал от тебя кот. Обалдеть, это что, такой сильный дождь там идет? Слышите? Пока сюда ничего не капает. Если получится. Короче, О, окей. камин снова отодвинули. И сейчас вот трубу собирают. Такая вот высота. И еще плюс половина. Вот от этого еще половина прибавится. Так что... Ну, в общем, вся труба, которая у нас есть, она вся и пойдет. Дождь вроде закончился пока что. Потом поворачиваю. Получится вот так провернуть вот тут. Ну, это лучше. Просто если получается, то в таком случае сейчас можно с лестницы сразу все собрать полностью, а потом начинать поднимать. Да, сейчас маленькую, вот еще глубокую, потом начинать все поднимать. То есть мы полностью все собираем. Маленькую сейчас поставить. Вот я говорю, маленькую поставить и грибок поставить. Сразу можно все. Просто грибок-то в любом случае то есть сам ставить надо. Как мы будем это сдвигать так вот? Боня. Ну, можно удержать? Пси. Просто мы вдвоем с тобой держим потом, а Зинок прикручивает вот эту штучку, да? Прикрутишь же? Ну, прикручу, да. Ну вот. Чтобы ты прикрутишь. Вот эту вот. Деревяшку. Чтобы мы потом камин обратно поставили. Она прикрутит. Пока вы держите, я прикручу. Тяжеловато будет, но что поделать? Камин же поднимали. Это тяжелее было. А вы сейчас на улицу? С улицы поднимать будете, да? С улицы надо запихнуть мелко. Так, подожди, где у нас этот? А, вот. Она закручена, да? Наши сигнальники. Замариновала картошечку. Дольками нарезала. Тут у меня паприка, розмарин, соль, потом черный перец и чеснок молотый и еще обычный чеснок. 3 зубчика. Масло растительное. Ну и все вроде. Сейчас замариновала, минут 30 пусть маринуется, стоит при комнатной температуре. Потом выложу на решеточку, отправлю в аэрогриль. Будет картофель по-деревенски. Как красивая, красненькая, ароматная. Так, у нас опять новый день. Потому что вчера опять с камином не закончили. Из-за того, что там герметик этот не подходил, который Тёма наносить хотел. Через него вода протекает. И он не прилипает. И Мотя сегодня ездил с утра, покупал герметик, который как раз-таки нужен. Вон, видите, сколько? Вся пропиталась она. Дождь, потому что всю ночь шел. Здесь плед, простыня, все сырущее. Ну, в общем, сейчас вот буду делать уже тем герметиком. Говорит, не посмотрели вчера насчет того, что там прилипает на влажное или нет. В итоге вот сегодня взяли то, что нужно. Зевсик косточку грызет. Яна передала косточку для Зевса и для Бони. Вот лежат довольные. Бонька внизу. Зевс тоже внизу. Лежат, грызут. Мотя с Тёмой сейчас будут там на крышу поползут опять. С той стороны скинем. Закидывать-то как будет снег? Снег-то весь растаял практически. Еще осталось чуть-чуть. А, у нас еще прожектор горит. Страховочка будет. О, со страховочкой это хорошо. Со страховочкой вообще супер. А то я все Деме вчера говорила, давай не полезешь на улицу, потому что дождь шел, он туда на крышу ползал. Так ходил еще, умудрялся вчера по крыше ходить. Я говорю, слезь! Я говорю, зачем ты там ходишь? Там все равно лестница вот где-то там с краю. А он зачем-то пошел смотреть, по крыше бродить. Да, говорит, не скользко. Угу. Все равно скользко. Что бы он там ни говорил. Синички прилетали, съели опять все семечки. И оставили вот только вот это вот, не помню, как называется, просса и еще что-то.
Вверху у нас 19,8. Ну, это у окна. Мне вот интересно, если положить, допустим, сюда, какая здесь будет температура? А я тут пока что замесила тесто на кексы. Сделала с каплями шоколадными и грецким орехом. Рецепт теста я вам где-то пару роликов назад тут показывала. Как этот рецепт. Я по этому рецепту в основном кексы и пеку только, потому что мне очень нравится. И воздушные, мягкие, вкусные. В этот раз решила грецкие орехи добавить, раньше не добавляла. Я и с изюмом их делаю, маффины, и делаю просто в форме, как кекс такой большой. В круглой форме его пеку. Сейчас вот буду делать в крендельках, или как они правильно называются. Короче, вот в такой буду сейчас делать форме. В разных. Добавлять тоже можно и изюм, орехи, шоколад, ягоды, не знаю, даже может какие-то можно. Универсальное такое. Кексики готовы, уже чай попили. Такие вот. Внутри супер-пупер мега мягкие, нежные. Ну, там еще у меня, он еще в духовке есть. В обычной, потому что вот эта форма вся заполнена была и не влезла, и поэтому я вот еще красную достала, у меня еще туда 6 штук зашло. Вообще супер. И еще сейчас буду в аэрогриле отправлять шашлык. Попробую сейчас в аэрогриле сделать. Все влезло, представляете, до единого кусочка. Я почему-то думала, что мне еще останется, придется на сковородке дожаривать, а так все распихала. Сейчас буду отправлять. Девушка идет. Зюсик. Что за вкуснота? Все, уже сейчас выключать буду. Готово. Как аппетитно. Почти целые сутки мариновалось мясо. Только посмотрите на эту красоту. Как? Ну как вам, ребят, труба? Вот это бандурина. Огромная. Тёма такой маленький по сравнению с трубой. Я говорю, ты такой маленький по сравнению с трубой. Труба от этого камина. Вся длина, которая была, вот всю длину и сделали. Мы же камин-то этот разбирали. Трубу все от него забрали. Офигеть. Такая здоровая. Ну, так надо, чтобы такая была. Барсик. Что, тут лежишь как король, да, наверху? Тут, видите, все постельное белье засунула туда на кресло, под плед. Хотя здесь еще сегодня даже ничего не делали. Пока что все еще снаружи. На крыше, точнее, там. Все закрепляют. Тут уже Тёма все прям на постоянку делает. Барсута. Ну, королевич какой лежит. Барсик. Ночью гулял. Пришел вот утром и все.
Даже вниз не спускался еще. Ну как? Все, камин установлен. Что жестко зашлось. Так ты потому что открыл дверцу. Ну. Там поддувало-то, потому что и так есть сбоку. Нет смысла держать открытым. Ну, разве что, когда прям быстро надо разжечь. У человека, который занимается ремонтами, как она, фьюшка, не фьюшка, это она там по-другому называется. С помощью шуруповерта. Ну, плохо видно сейчас у меня. Так у нас свет выключен, просто Шуруп приспособлен. темно. Как ты все? А ты мою позу, что ли, показывала? Не, у меня приближено было. Вот сейчас и дровишки у нас уйдут всякие вот такие мелкие. Это ты поворачиваешь шориком? А, это сейчас открыто. Он шарик вниз отвернуть, это будет закрыто. Короче, Ну, мы у нас светло даже и так. без света. поставили креслица и сидим, любуемся каминчиком. Первая топочка. Красота. А, кстати, вот, показывала, да, вам? Вот отсюда поддувает, и прям сейчас руку подставляешь, прям чувствуется, как холодный воздух сюда заходит. А здесь вот сверху, отсюда прям теплый такой, горячий даже, я бы сказала, выходит. Ну, руке терпимо. Тут и тут тоже. И тут тоже. Вообще шикарно. Так вот. Офигеть. Завтра надо будет дровишек притащить сюда. Может, разошлись, что ли? А? Разошлись. Ты много закинул, потому что... Сюда, говорю, завтра можно притащить дровишки, потому что сырые у нас на улице дрова. Притащить и пусть подсыхают то сбоку. Ладно, ребят, все. Руку можно прикоснуть здесь. Всем пока, до следующих видео. Будем отдыхать.